тысячи коней за лесом заржало, будто 10 тысяч труб сразу затрубили. То заговорила наша Катюша. Прозвали ее так наши бойцы. Знали Катюшу по имени во всем мире, но немногие видели ее своими глазами на войне. Она ото всех пряталась. Кто из врагов хоть раз глянул на Катюшу, тот ослеп. Кто из фашистов голос ее близко слышал, навсегда оглох. А кто из них с Катюшей в бою встретился, оттого и костей не собрали. Как услышат, бывало, фашисты, что Катюша близко, попрячутся, куда попало. Ой, ой, Катюша, капут! Значит, конец их пришел. Спасайся! Ухнет, заговорит Катюша своим неслыханным голосом, словно 1000 коней заржет, будто 10 тысяч труб сразу затрубят, и гудят в небе тугие огненные струны. Целой стаей летят каленые снаряды, за каждым хвост из огня. Рухнули на землю, рвутся, шипят, молнии брызжут, дымом кроют. Вот она какая Катюша! Придумали Катюшу советские инженеры, чтоб неповадно было врагу на нашу землю лезть. И только наши верные гвардейцы, храбрые из храбрых, знали, как действует Катюша, гвардейский миномет. Теперь-то уже все знают, что ракетами Катюша стреляла. Сейчас у нас уже не отдельные машины Катюши, а целые ракетные войска, самые грозные для врагов. Германия полностью